получается что коррупция это чуть ли не национальное достояние ее беречь так. надо во первых смотри она защищает нас от диктатуры внутри портников задал этот тренд он сказал что коррупция это единственное то что стоит между нами и диктатурой потому что, что? она сохраняет демократию тут ему вторит пекарь он говорит, говорит про коррупцию это вести украину к поражению соответственно коррупцию надо вообще беречь в тишине понимаешь что такое пропагандисты и охмурители это люди которые не говорят правду люди которые используют те или иные факты комбинируя их в тот вариант, в ту картину мира, которую они делают под заказ, или чувствуя интересы хозяев, чтобы быть принятыми. Это плебейская позиция. Смотри, по сути, коррупция наделяет их субъектностью, потому что им есть что защищать. Вот тут смотри, это парадоксально. Журналист П. в каком-то смысле прав. То есть да, борьба за коррупционные потоки не позволяет кому-то утвердиться. Ну, диктатура невозможна, потому что они сметают друг друга постоянно. То есть это правда. Только правда состоит в том, что это кланы, которые не имеют патриотических каких-либо интересов. Они не за Украину. Это Интересы вообще. их и державы. Это вообще разное. Для них держава это территория, на которой несколько кланов, и вот они захватывают. А тут какие-то свинопасы. Угу. важно очень признать, это все не дураки. Ну, конечно. Это все умные люди с английским языком, начитанные, образованные. Вот что очень важно понимать, что это не Шариковы. Шариковы, это такого бы там сложно додумал. Шариковы, простой вопрос, как я про питание, чем mm -hmm. Тут все Это сложнее. Это интеллектуальная обслуга власти, создание картины мира которые легитимизируют. Это природа украинского государства, такое, как оно создано после независимости, то, которое не в состоянии сейчас обеспечить самостоятельное свое существование. Даже при этом, даже при этих условиях о коррупции мы не говорим. То есть это священнее, чем государство, потому что нам не дадут денег. Что такое цинизм и бесчестие? Спокойно заявляют такие слова, и за этим нет никакой внутренней моральной там, оценки. Ты, никого это не возмущает. Ну, нету, нету массовых возмущений. Не не будет возмущать. Все светочами демократии. Эти люди будут у власти, при Никто власти. не вносят ни в какие реестры угу. зрадников. Как бы. не, не, не внесут. Хотя смотри, помнишь, президент, у него была такая чудесная инициатива приравнять коррупцию к державной зраде. Было такая, кстати? Ну да, президент предлагал это. Но ну, он в какой-то момент он принял решение, что типа надо как-то заговорить эту тему. А эти люди зрадники, по сути, они полностью соответствуют определению президента, что это зрадники. Защищают коррупцию. они защищают коррупционеров, хотя президент хотел приравнять это к э, зраде. Вот кто национальная зрада. Вот они. Они выглядят красиво, они выглядят упитанно, они говорят хорошим языком, пишут хорошие тексты. Если не хочешь, чемодан вокзал Варшава. Да, президент Украины Володимир Зеленский заявлял, 27 серпня 2023 року, що ініціює законопроект про прирівняння коррупции до державної зради на период военного стану в Украине? Мы можем теперь официально, практически полуофициально, назвать эти фамилии зрадниками. И как каких? же так? Получается, защищают -то а они коррупцию, получается. Ну вот, президент Украины, помнишь, на нашего президента, думайте. Да. Вот думайте. Вот люди защищают коррупцию. Коррупция это национальная, это зрада. Они говорят не выдавайте информацию о коррупции. Да. А некоторые прямо говорят, давайте сплотимся с ворами. Нам главное отстоять. Что отстоять? Коррупцию. Э, ту коррупцию, которой вы будете заниматься и дальше? Если во время войны вы не собирались ничего делать, то вы и дальше будете ее делать. Ну по сути, противоречат президенту. Президент против. Да президент, да, президент, да, президент надеется, как светлая фигура, что у нас лучшее законодательство. А может оно и лучше. Если бы у меня была возможность говорить с президентом Зеленским, он сказал, посмотрите внимательно на тех людей, которые вас подставляют. Ужас. Подставляют перед американским президентом Трампом. Угу. То есть они все делают, как будто бы американский президент Трамп и его финансовая розетка такие идиоты. Что они не знают, что происходит? Финансовая разведка Соединенных Штатов. Они знают то, что президент Зеленский не знает, я думаю. И это связано с их интересами, с их деньгами. И сейчас они еще и Трамп начинает поднимать все документы, публиковать. И вот эти вот люди, которые презентуют себя как интеллектуальная элита Украины, они как бы буквально предлагают, смотрите, не говорите там, потому что те узнают там в Америке, что у нас коррупция, о которой мы знаем, но мы как бы молчим. Вот такое провинциальное жлобство. А не побачить там что-то. Не надо выносить ссоры из-за Ну, Все, сховаемо, все вот, вот, вот это вот, э, но оно красиво сейчас выглядит, оно же в красивой форме. Они хорошо звучащие, хорошо говорящие люди. А на самом деле вот, то есть стратегически получается, когда они пишут эти тексты, они глупые. Они действительно думают, что значит, американцы не понимают, о чем идет речь. То есть после таких заявлений рассказывают, то есть еще больше, это они как раз создают впечатление, что здесь ну, глубоко коррумпированное государство без какого-либо шанса на изменения. Да, но это все делает нам как бы, ну, службу только в одну сторону. В тот момент, когда американцы будут с нами, условно, пред, пред, предлагать или там, предъявлять нам сделку в ультимативной форме, защищая собственные интересы внутри. Они бездельки. будут называться местными, знаешь, как вот... А с африканскими племенами. Да, приезжали работорговцы, mm -hmm. они же не, не ходили по Африке захватывать mm -hmm. товар. Они покупали у местных князьков, которые захватывали рабов у конкурирующих племен. Mm -hmm. Ну, здесь в данном случае редкоземельные металлы. Кстати, там. тоже, понимаешь, вот я, наверное, думаю, что в тот момент в африканских отношениях там тоже были такие как бы, люди, которые писали, что рабство... Это вообще-то основа нашей как бы, цивилизации, демократии. В Америке, ну, я не знаю, но там же есть Южные Штаты, у них же было описание. Там же как легитимизировалась колониальность, угу. вот, ну, колониальный подход к этим всем странам, что белый человек, как более высокоразвитый, несет на себе бремя внесения, ну я своими словами... Киплинг, угу. да. Несет себе бремя при, приобщения этих диких людей к порядку. Цельцентр, Поэтому цельцентр, империя да. колонии это вот об этом. Mm -hmm. Что белые люди высокоразвиты, а это все дикари. Поэтому, ну, дикари, да, то есть, что такое Британия и что такое Индия. То есть, история Индии, что такое история Британии на тот момент. Там Британия полсталетия, пол пару столетий, до этого просто какие-то бойни. Что такое история Индии? Он нормально считал, что время белого человека. Что английские, англичане гораздо более высокоразвиты, чем индийская цивилизация, ну или китайская. Вот, поэтому легитимизировать, конечно, можно все что угодно, но вот колонизаторы, да, то есть у них была своя легитимизация. Это внесение... Так, а сейчас продвижение демократии во всем мире, как будто бы это как бы вносит, вносит эту демократию во все, ну, во все те страны, куда их эту демократию продвигают. То есть то, что, чем занималась вот, ну, все это USID там, и так далее, как инструмент имперского влияния. Смотри, вот почему эти люди, которые вот сейчас так заявляют, они ответственны на кровь, они прикрывают Россией вот это воровство. И прикрывают России воровство, и выцыганивают у тех же американцев под угрозой России, рассказывая о том, что Украина будет же защищать, ну не они, они же не будут этого ничего делать, они тексты будут писать, Украина будет защищать Европу и Америку от России. Они не будут ничего делать, как бы, ну, Спортников никуда он не пойдет. Пекарь никуда не пойдет. Я предлагаю до абсурда, до, до, не до абсурда доводить, что те, кто рассказывают про коррупцию, просто это уже державные зрадники. Коля, а так оно так и будет через какое-то время. Державное устройство Украины, то есть то, как устроено государство Украины, оно, не, скажем, в нем нету изменений. Никаких реформ нету. Помнишь, как сакраментальная фраза Петра Алексеевича? Каких тебе реформ еще не хватает? Да. То есть... Логика таких систем, отказывающихся от изменений, идет к чему? К все большему и большему ужесточению ситуации обнажению сути. То есть система такова, что она не способна отказаться от способа существования. Что это же люди конкретные, отдельные, каждый из них рассчитывает, что он в отдельности в нужный момент чемодан, вокзал Варшава, угу. он поедет по этому маршруту. Остальные, кому он предлагает, останутся здесь в большинстве своем, потому что их не примут. А он как раз уедет когда надо будет. Не в Россию, а в Варшаву уедет. Логика этих систем такова, что она доходит до крайности. Вот эта крайность, когда будет все обнажено и показано, вот это и будет как бы концом этой системы. Предполагать, что в этом процессе произойдут какие-то изменения, это не, такого не может быть. Но мы это видим уже, что при всех кровавых событиях этих изменений не наступает. Наоборот, все больше и больше интеллектуалов включаются в обслуживание этой системы система дошла до такого состояния что она не в состо... вот уже она не в состоянии себя обслуживать и она при этом отказывается меняться это, это нормально коли это не что-то патологичное в смысле это патологично но нормально то есть любая патологичная система она доходит до предела она готова погибнуть но не сдаться угу. то есть уничтожить то на чем она паразитирует но сохранится потому что каждый из них конкретно отдельно из людей участвующих в этом процессе на букву к предполагает о том, как он сможет отдельно продолжить свое существование, когда этот корабль потеряет для них какое-либо практическое значение. Вот как раз они-то и смогут чемодан вокзал Варшава. То есть ты считаешь, что они исходят из этого, что они просто успеют? Они исходят из того, что каждый из них обладает таким количеством ресурсов, что свою как бы, вот, жизнь они смогут обеспечить. Понимаешь, если люди говорят такие слова, пишут такие тексты, это значит, там отсутствует стратегическое мышление. Они ну, реально они думают, что вот они могут обмануть американцев. То есть это говорит о тупости, ну, провинциальности. А что я взял? Я только трошки взял же. Ну, я же трошки взял, но ну, что там? Ну, не богато взял. Просто для себя, для семьи. Вот Это же говорит о стратегической глупости. Умных людей. Ну и общество как бы в какой-то смысле с этим смиряется. Это же очевидно было, большое количество СМИ, ну, разных информационных каналов, источников и публичных людей поддержали журналиста. Да, -да. Это активные люди. Поддержали его право молоть чепуху. Когда ты так говоришь, создается впечатление, что это чепуха. Это не чепуха. Это интеллектуальное обеспечение такого подхода к власти. Okay. Вот, понимаешь, я почему настаиваю на таком, что тогда, как говоришь, это выглядит, как это херня. Нет, это не херня. Это совершенно конкретная работа, целенаправленная работа. Но ну, не зря, что в 2018 году несколько блогеров, которые ассоциируют с Порошенко, начали писать о патриотической коррупции. Это yeah. целенаправленная стратегия вместо того, чтобы делать некоторые изменения, на да. которые Петр Алексеевич сказал, что каких телефон не хватает. То есть это не херня. То есть потому что когда вот ты так говоришь, и мы так или там смотрим, так как такой это идиоты, они не идиоты. Это люди, которые целенаправленно делают свою работу. Тут удивительно, смотри, какая штука. Помнишь же ведь мы разбирали этот момент, когда Петр Алексеевич был в Штатах, потом приехал, вернулся и дал интервью господину Портникову, и там же он сказал что меня приглашали дать показания встретиться с новым ФБР Трамповским. Я отказался, мол, не делая это лидера оппозиции, как бы заниматься такими делами. Хотя это Прямое дело лидера оппозиции, да. как бы заниматься такими делами. И смотри, как, как, как они опровергают Порошенко вот эти вот люди, которые обслуживают власть. Потому что упорно, вот те, те обслуживают как бы элиту в целом, да, эту вот аристократию, коррупционную аристократию. Да, давай введем это понятие. Ты эти, говоришь. Мы же должны... эти обслуживают сейчас это чисто во власти. Но они говорят: что смотрите, тот, то правительство, оно не заинтересовано бороться с коррупцией. Нет-нет-нет, оно не будет бороться с коррупцией. Вы зря им это все рассказываете, но это прямо противоречит тому, что сказал Порошенко, который сказал, что меня же звали, я не пошел. То есть они как бы заинтересованы в получении информации, но я не пошел. Это, мол, типа неправильно. Мне кажется, ты опять неправильно термины используешь. Не коррупционные элиты, ты, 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 ты оскорбительно это говоришь. Конкурирующие элиты Украины. Конкурирующие. А господин Бородненко да создал же новый концепт, uh -huh. и в котором слово коррупция больше не нужно. То есть конкуренция — это механизм конкуренции. Mm -hmm. Украинский механизм конкуренции mm -hmm. развивается. Вот они создают новую реальность, и вот и пека и Милованов как раз призывают деморализации в прямом смысле этого слова — убрать мораль. Выгода важнее, чем мораль. Здесь аморальные люди, которых ты сегодня цитировал, аморальные в смысле они отказались от морали, нравственных ценностей. Первый тезис эпохи популистов в том, что все развитие Украины они сводят к антикоррупционной деятельности. Что говорит профессиональный антикоррупционер населению? Если мы преодолеем коррупцию, ты будешь жить лучше. А что говорю людям я? Если мы преодолеем коррупцию, нас ждут десятилетия честной бедности. Мы будем жить хуже и от этого не уйти, сказал Портников в интервью «Новому времени». Когда? Это, это какой? 16-й год. Ну вот. Он последовательно рос. Да, последовательно, вот человек, можно сказать, человек идейный, убежденный, не колеблется. Развивается. Нрав, как бы месте. ориентирован однозначно, не, переубув... не переобувается. Не перебывается. То есть он последовательно, ценно отстаивает одни и те же убеждения. Да. И смотри, приобретает более того последователей. Популяризируется, Идейных. да, расширяется дело его, ширится. То есть уже включаются новые персонажи, все, да, и их будет больше, я тебе хочу сказать. Оруэлл, 1984, читайте все. Когда-то рассказывали когда эту, об этой книге что-то типа о капиталистическом обществе, потом mm. рассказывали, что это о Советском Союзе, потом говорили, что это о России. Нет, это о нас. Да. Oh. <свист> единственная тут особенность <свист> у нас, что мы полностью зависим от э, других стран. штатов yeah, в частности. Ну, полностью, как бы, да. То есть мы, э, Украина не в состоянии даже эту политику собственными силами реализовать. Ну, хотя одним из механизмов реализации депопуляция населения то есть население не возвращается то есть здесь для такой политики достаточно будет и, и того населения которое сейчас это избыточно дело в том что, а в чем политика состоит в том что просто зак закрыть рот тут же с Барабаш, это же была история с развитием мало того что ее вот это, обложили такими странными позициями ее еще додумались устроить как бы над ней какой-то скандал на молитовном снеданке. Молитовный снеданок это место специально, где приезжают люди разных мнений, разных идей, разных партий, разных течений, просто чтобы откинуть все в сторону. Дихари. Ну вот дикари, а аморальные а моральные, в прямом смысле этого слова. Отказ от моральных норм ценностей, вопрос выгоды и собственного интереса. Ну вот прямо все, что можно увидеть. То есть все, что мы с тобой рассказывали в эфирах, начиная с 23 -го года об деградации моральной, угу. ну вот оно все, мы с тобой тогда когда говорили, мы об этом говорили так, философствовали. Сейчас это при практической плоскости, вот оно все реализуется. Вот оно все реализуется и все получат по своей карме. Все рассчитаются. Ой, да. Чем ближе к развитию этого года, тем больше. Ты знаешь... смотри, вот я продолжаю как, как это Владимир Стус угу, как угу. Я подтверждаю свой долгосрочный прогноз. Угу что будет все дальше, все в откровении и откровении. Мы увидим много чего интересного. Жаль, что значительная часть населения, будучи в деморализованном состоянии, не сможет оценить масштаб увиденного. Это как, знаешь, ты в полусонном состоянии, таком засыпая, смотришь крутой детектив, у тебя в сознании там ну, ничего не отражается, просто какие-то что-то двигается. Впечатление ноль, потому что ты уже не в состоянии реагировать на это. Ты просто к этому относишься, как к белому шуму. Ну, вот большая часть населения, наверное, проживет это в таком Режиме. Но что, кстати, деморализаторы, как мы доказали в одном из предыдущих эфиров, деморализации как раз целенаправленно рассчитывают, поэтому занимаются деморализацией uh -huh. граждан. Ох, ты. ну я хотел сказать только одно в завершение, что у нас, по сути, за даже время войны нас не, не побудило к тому, чтобы сформулировать хоть какие-то нормы жизни общие. Что такое хорошо, что такое плохо. Не мы их формулируем. почему? Не, я имею в виду про державу. Так сформулируй, вот же ты сегодня прочитал. Это же неформально. Это же неформально. А нормы жизни э, они не, не да, формулируются а мы... президентами. Они О... как раз общественными медиа. Вот они сформулировали. Это наши Маяковские. Что такое хорошо, что такое плохо? Это же два автора там хорошо это не говорить чтобы получить деньги. Плохо говорить о наших язвах, потому что нам не дадут денег. А на что я питаться буду? Они, они, ты зря так думаешь, что нету. Вот два человека сегодня, другие люди, которых там мы называли фамилии, они озвучивают, что такое хорошо, что такое плохо. Они моральные авторитеты занимают эту позицию, потому что этим должна не власть офици официально заниматься, а именно вот некоторые люди, которые сейчас замещают позицию лидеров. Ты вот как бы обесцениваешь это. Мне, честно нужно сказать, вот они, вот они, моральные авторитеты современности.